Вы когда-нибудь слышали, как мопс храпит? В силу особенностей строения челюсти, многие из них во сне издают такие звуки, что кажется, в комнате спит взрослый мужчина после смены на заводе. А еще они вздыхают, кряхтят, похрюкивают и даже стонут, когда им что-то не нравится. У мопсов очень короткие ноги, что делает их похожими на маленьких медведей. Но в отличие от медведей, они не впадают в спячку, хотя после сытного обеда им наверняка очень хочется. Интересный факт от Алисы AI. Мопсы могут подхватить простуду, потому что у них укороченные мордочки и носы. С Алисой можно не только узнавать такие тонкости о здоровье питомцев, но и готовиться к ЕГЭ. Представь, пока мопс храпит во сне, ты спокойно повторяешь правила, решаешь тесты и, самое главное, мопсы — одна из самых дружелюбных пород собак. Они совершенно лишены агрессии и до безумия преданы хозяину. Мопс не укусит, даже если вы случайно наступите ему на лапу. А ваш мопс храпит громче вашего дедушки? Делитесь в комментариях.